Короче, всем привет, пацаны, видите, меня рука грязная, и вы сейчас подумайте, выбил грязу на 24 часа, тут, а даже если он выбил ее навсегда, он выбил с какой-то 99-й попытки, я ее выбил с 7-й попытки. Я только за всю, когда она вышла, я крутанул только один раз. Потом начал крутить. И так добрался до 7-й попытки. До 7-й. И когда она... Вот видите, сегодняшний день, до 7 сентября, значит, я ее выбил с 7-й попытки. Вот 7-й попытки. Короче, я сперва выбил сегодня вот эту карточку, какую-то из них, я не запомнил. Потом со 2-й попытки, это была 7-я попытка, всего 7-я, а сегодняшнего только 2-я. И я выбил вот эту красотку просто выбил. Бронебойность 2, точность 1. Так рад, вы просто вы не можете ощутить мои эмоции. Так рад просто. Идем в тренировку. Сейчас, если у меня с первой попытки загрузится, я вообще лучший. Я вообще красавчик. У меня будет 1 000 000 подписчиков. Надеюсь, аминь. Короче, заходим. Не стесняемся. Вот так. Короче. Теперь вот так покупаем еще одну грозу, еще одна гроза. Покупаем грозу. Покупаем вот этот орел. Покупаем сковородку. Короче, пекинская опера готова. Йоу, братва. Короче, без шлема он сносит 23 до 203. 203, короче, голову средней дистанции. В упор также тело 37 на средней, ближней и на дальней дистанции. Да. Ой, я к стенкам зашел. Ща. Чё там, брат? У меня к тебе есть предложение. Уходим. Вышли, короче. Теперь берем... Кто приглашение отправил? Не, это мой брат. Просто с моего 2-го ака играет. Короче, делаем так. Еще раз вот так. Кстати, я забыл купить двойной магазин. Лучше двойной магазин берите, третий магазин фигня какая-то. Двойной магазин дает перезаряжаться быстрее, а третий просто объем дает. Ну и, кстати, двойной тоже объем дает. Покупаем рукоятку 3-го. Если вы снайпер, покупаете лучше сошки, потому что сошки для снайперов, которые лежат там, крысят других. Еще одну дуло 3-го, кстати, куплю. Но для бегла. Видите, быстро перезарядка идет. Видели, как быстро? Теперь на средней дистанции 203. В упор сносит теперь дуло 3-го. В упор тоже 203. А тело 37. Ну, короче, разницы не вижу. Что забыл, не стрелял. А я тут тестировщик, идите. 162. Со 2-м шлемом 162. Это значит, он не сносит 3-й.
еще и Бурлан 1 был, то это вообще, ну я не знаю. Ну это машина для убийств была бы тогда. Бронебойность 2 и еще то это вообще снос второго. Короче, у меня вообще тяжко бегает. Может, дигла получится. Хотя видео совсем не побегу. Может, получится из дигла. Опа. Не получилось. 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 Опа. Получилось. Но он вряд ли сдохнет, потому что у меня 999+. Оу май гад. Наверняка меня снесли. Да, это не знал. Меня снесли. Ассасин какой-то снес. С ассасин. Чё там, брат? У меня к тебе есть предложение. Винот супер. Вот 34 снес. На дальней дистанции 134. Тогда на средней попробуем. Ну, то же самое. Может вот так. Может поближе надо. Не, одно и то же как-то. Разницы я прям не чувствую. Не, блин, еще хайлайт учить надо. Так. И мать, мне бошку снесли с XM8. Ну, короче, на этом все. Всем удачи и всем пока. Пока. Ой, я